Тишка у нас любит блины. Давай. Ой, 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 ой. Вкусный блинчик, да? Специально напоил вашего сына, чтобы потом списать преступление на него. Из-за нее, из-за Веры. Из-за нее он спился. Теперь в тюрьме. Первый раз вижу, чтобы коты ели блины. Как свою голову представить. Не знаю, чем занимается ваша фирма, но деньги у вас, похоже, есть. Наймите хорошего адвоката. А лучше для начала частного сыщика. Вы должны помочь Антону. Он оступился, но уже ваш сын. Спасибо.